Собеседничий человеком наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же те за именицей от Бога дар целить и недуги человеческие приял еси, во врачевании болезней ближних многие труды подъемля, и плоть нося о плоти не родил еси, делы добрыми Отца Небесного прославил еси, тем же благодарнее во умилении зовем ти. Радуйся от юности разом своим Христову покори. Радуйся, пречестная святая Троица, селение мы. Православное утверждение.
в человецах, во время врачевания Яков зерцали, премудрости славу Творца всяческих Бога, к Нему духом видно возносился, если богомудрым, светом же богоразумия Твоего и нас озари, да вопием крупно с Тобою. Аллилуйя! Аллилуйя! Разум Твой божественными очами просветил еси, Луко всеславне, отвергну всяко плотское мудрование, с разумом же и волею повинул еси Господи, подобен апостолом быв ти, бо по слову Христову, грядите по мне и сотворю вы ловца человеком, оставивши вся и по нем и доша. И ты, святителю, услышав зовущего тебя на служение Господа Иисуса через раба своего, архиепископа Ташкентского Иннокентия, абие приемлеши священство в церкви православней, всего ради, яко богомудрого наставника, тебя ублажающе воспеваем сице. Радуйся, ангела-хранителя, веселее! Радуйся, яко догонника лишь для печали вести! Радуйся, ученик, безгиловник, и мудрый всемира сего удиви! Творящий беззаконие вонивыйся. Радуйся, Божия премудрости, созерцателя и проповедниче. Радуйся, истина, но богословие, сладостновесный учителю. Радуйся, апостольских преданий, Божественное, враг нечестнее разгоняющая. Радуйся, светлых и спасение показующая. Радуйся, православие ревнителю. Радуйся, расходников обречи. Оправдание Господне Божие дамы. Радуйся, святитель, укрепи исповедниче Луко, прощу благи и милости. Силою благодати Божия, еще во времени жизни приял еси дар святителю Луко, недуги целите, да все усердно притекающих к тебе, недугов телесных и паче душевных, исцеление сподобляются, вопия Богу, аллилуйя! Имея неусыпное попечение о спасении душ,
веренных Тебе от Бога, луко блажения, пастырски душеспасительной жизни, и словом, и самим делом непрестанно наставлял еси. Сего ради прими от нашего усердия достойные похвалы Тебе. Радуйся, Божий разум и исполненный, радуйся, благодать и Духа Святого преосвященный, радуйся, нищеты Христовой подражательну, радуйся, пастырю добрый, уклоняющийся от веры православной, уважающий по горам своим мудрец искавый. Радуйся, делать и люби награда Христова, чад Божий, укрепляя в истине вере православной. Радуйся, щити, защищая благочестие. Пагубного неверия, снотворного обновничества, причителя и соренителя. Радуйся в делании духов, не подвязающихся, мудрым укрепителю. Радуйся от мира и знамя, пристанище тихого указателю. Радуйся, яко при крест Христу последовавеси. Радуйся, святитель, прийти и славенище Бога, врачу благи милости. Буря внутренне о помышлении многих, недоумеваша раб Божий, что речет о нем Господь, егда проразумеваху его достойно быть епископом граду Ташкенту, обаче всего себе Христу Богу предаде, тому о всем благодарение высылая зовы, благословен Бог, изливая благодать свою на архиереи своя, и пая ему Аллилуйя. Слышавши люди православные, в гонении сущие, о благоплодных добротах души Твоей, о Богоносе Луко, и видишь на степени святительства, яко достойный сосуд божественные благодати, вся немощная, врачующая и оскудевающая, восполняющая, девятся чудному промышлению Бога о Тебе и приносит тисицевая благохваленье. Радуйся, архиерея, самого Господа проноречения. Радуйся, и на писании книги Твоей сам епископа Тебе предуказал. Если душу твою положите за уши свои словесные.
все апостолы сокрещастнище. Радуйся исповеднику украшение. Радуйся себе попечение всякое от верни. Радуйся скорби утоми. Когда сам епископом дни страшных гонений по благословению святаго патриарха Тихона от рук епископов православных приял еси святителю Луко, дело благовестника добре сотворил еси, обличая, запрещая, умоляя со всяким долготерпением и учением. И пая Богу, аллилуйя. По заповеди Господней, блажение и знание правды ради, яко тех есть царствие небесное, крепости сердечной безропотно понес еси заточение и изгнание в Сибирь за имя Господа и Святую Церковь Христову, терпением велием устрояя свое спасение, примером же своим верных души назидаем, мы життя усердно любовью почитающе чествуем похвалами сими. Радуйся, святенище, насвящийся церковный пославленный. Радуйся, яко слово Писание, люблю только терпи на тебе обрана. Ради воли в руки воинам ночи предавайся. Радуйся, клеветы неправедные, судьи уничижены. Радуйся, заточение, со смирением без гроба Радуйся,
радуйся, яко мученице на небесе по терпении твоим не помо. Радуйся, святителю Христе, славенище Духа, врачу благим милости. Проповедник, немолчные тайны, пресвятые, единосущные и неразделимые Троицы, был и сии в темнице, и в ограде сибирского изгнания, терпя глад, мраз северные страны и жестокость клевретов безбожных. Сего ради проповедует Церковь Крымская величие Божие, явленное на тебе, святителю Луко, яко приял си дар целите недуги душевные и телесные, и в стране изгнания, да все единым сердцем и едиными усты, воспевая Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссиял еси, яко звезда лучезарная, красноярсий, пасты и тамбовсий, озаряет души верных и разгоняет тьму нечестие и безбожие, и исполнишеся на тебе слова Христовы, блажение сте, егда поносят вам, и жденут, и рекутся к зол глагол на вылжуще мене ради. Ты же гонимый из града во град, и клеветы терпя, архипастырское служение усерднее исполнял, и сладостью писаний твоих насыщал вся алчущая и жаждущая правды. И же благодарно взываю тебе. Радуйся, наставничий, всех небеси наставляй. Славы Божией истины ревнителю. Радуйся, воине Христов непобедимый. Радуйся за Христа Господа темницы и биение терпевы. Радуйся, смирение истины подражателю. Радуйся, вместилище Духа Святого. Радуйся, шелест мудрыми, в радость Господа твоего. Радуйся, корыстолюбие облечи. Хотя достойно совершите подвиг, возложенный на тебя от Бога, облегся еси во все оружие Божие,
и стал на брань противу миродержителей века сего, духовом злобы поднебесным, припоясал чресла своя истинную и облегшись броню правды, угасил исповедниче луко вся стрелы лукавого, поя Содетелю и Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новое гонение воздвиже беззаконных человек и безбожных на Церковь православную, и дальнюю таежную глубину гнаша тя, святителю Луко, и близ смерти был, рукою Божией сохранен, взывал с Павлом апостолом до нынешнего часа и алчим, и жаждем, и наготуем, и страждем, и скитаемся, гоним и терпим, якоже отребим миру быхом, всем попрание доселе сего ради, ведущи таковая, ублажаем тё. Радуйся, исповедничи Христа блаженный, радуйся, возлюбленный, претерпи. Иноплеменник пребывавшим, еноношного врачебницы трудился, исцеляя недуги и раны вождей и воинов Отечества земного, непомято злобием и любовью удивляя всех творящих кинопасти, и многие сим обратил ко Христу, воеже пети Ему, аллилуйя. Аллилуйя.
Тебе, Христовы, луко благосердие душу Твою полагалось и за други Твоя, и як ангел-хранитель присущ был и ближним, и дальним, озлобленные укращая, враждующие примирая, и спасение всем устрояя, поминая труды Твоя во благо людей Отечества Твоего, благодарнее взываем к Им. Радуйся, дивную любовь, Отечеству земному показа. Всяко некие спасеши святителю Луко, архипастырский подвиг совершая в Тамбовском крае, многими труды храмы обновляя и созидая, уставы святоотеческие строго соблюдая, спасение паствы Твоя служите не пристал есть, чисто Богови поюще, аллилуйя. Когда явился на Крым сей земли, яко Отец чадолюбивый святителю очи Луко, щедродательная Бодесница Твоя всюду достижаша, мы же благосердию Твоему подражать и хотящи, во удивлении взываем к Тебе. Радуйся, лучи любимого. Радуйся, ближняя Твоя
бедных сирот, бедождей окорми. Без помощи старцы не ставить попечить. Рады все ярко болящие, темницы заключенные просещаете. Рады все ярко нужды бедных притворял в различных местах отечества своего. Нищие, поминая бедные устрояйся. Радуйся, я покоя можно горести, как ангел утешить и не являться. Радуйся, ангелы земные и человечи небесные. Радуйся, я по глубине милосердия твоего, Мать Божия, возрадуйся. Радуйся, Святитель Христа, Венчаще Бога, Врачу благим и милости. Спасению крымские паствы твои я служить, и многолетний не пристал по образу пастырь-начальника Христа. На рамях заблудшие в земле естество Богу и Отцу привел еси. Божиим по милосердием утешая, ко исправлению жития словесы, учительными твоими влеклись и вся, Воеже сердцем чистым петь и Богу, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя! Аллилуйя! Царя Небесного, Христа Бога верный служителю был, святителю очи Луко, неустанно возвещал слово истины во всех храмах земли нашей таврические, душеспасительную пищу учения евангельского, верные чада научая и устав церковный, строго исполнять и повелевая, тем же те, яко пастыря доброго, сице прославляет. Радуйся, неутомимый проповедничий правды евангельские. Радуйся, яко богопрученное тебе стадо словесное добре. Радуйся, чина церковного строги простителю. Радуйся, чистоты веры православной охранителю. Радуйся, тобою буду святых написан словеса спаситель. Церковного благочестия насадить.
Собравшися от всех предел земного Твоего Отечествия, совершите соборное моление о душе Твоей, восходящее в горние обители Отечества Небесного, воспевая и поя Богу, Аллилуйя! Благодати Божией был еси, святителю Луко, вся концы земли нашей озаряя, егда же приспе время отшествия Твоего, божественные ангели, прияши святую душу Твою, и в небесные обители вознесоши, тем же поминающе блаженное успение и верие Твое на небеси и на земли прославление, с радостью приносим Ти благохваление сия. Радуйся, святилище, немедлище, святилище, радуйся, як вновь прославище, чистые и добрые дела Отца Небес. Мощем Твоим соумилением молим Тя,
укрепи нас добре стоять в вере православной, и угождающим благими делами немолчно петь и Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя! Поющие Бога дивного во святых своих, хвалим Тя, Христова, исповедника, святителю и предстателю пред Господем. Весь боись и в вышних, но и в нижних, не оставляющий, святителю Отче Луком, пресно со Христом царствующий, и о нас грешных пред престолом Божиим ходатайствующий, всего ради во умилении зовем Тебя. Радуйся, света неприступного зрителя, радуйся, звезда лучезарная на земле нашей рассиявшая, радуйся, им ужас радуются ангелы, о нем же веселятся человек. Заповедям Христовым и сотворим. Радуйся, яко достоин явился Иисус в Царстве Небесного. Радуйся, хоть я без твоей нечисто райский селений достигший. Радуйся, поношение Христа ради с любовью, сыновнее Тебе приносимое, предстательством Твоим у престола Божия и молитвами Твоими всех нас, вере православней и добрых делях утверди, от всяких бед, скорбей, болезней и напастей всей жизни находящих сохрани, от мучений будущих веце избави. Из подобия вечной жизни купно с Тобою и со всеми святыми петь и Творцу нашему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Славный угодниче Божий, святителю Отче наш Луко, прими похвальное пение от нас недостойных, обаче с любовью сыновнее Тебе приносимое,
предстательством Твоим у престола Божия и молитвами Твоими всех нас, вере православней и добрых делях утверди, от всяких бед, скорбей, болезней и напастей всей жизни находящих сохрани, от мучений будущих веце избави, из подобия вечной жизни купно с Тобою и со всеми святыми пети Творцу нашему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов собеседниче и человеков наставниче, Луко преславный, подобно евангелисту и апостолу Луке, ему же те за именицей от Бога дар целить и недуги человеческие приял еси, во врачевании болезней ближних многие труды подъемля, и плоть нося о плоти не родил еси, делы добрыми Отца Небесного прославил еси, тем же благодарне во умилении зовем ти. Радуйся от юности разум своим в престол покори. Радуйся, пречистная святые Троицы, селение мы. Thank you.
любящий помощниче. Радуйся, церкви православные, утверждение. Радуйся, земли наши, озарение. Радуйся, крестные пасы, Симферополя украшение. Радуйся, ценитель, прийти славей.